Незважаючи на будь-які перипетії в Україні, будь то якісь економічні стрибки чи політичні якісь перипетії, в будь-якому разі люди хочуть завжди завжди в будь-який історичний момент одного, хочуть сімейного щастя, благополуччя щоб була хороша ситуація в сім'ї, щоб було якесь, якесь взаємопорозуміння, щоб тебе дослуха могли вислухати, дослухалися до твоєї думки, і відповідно, щоб так само нормально спілкуватися з другою половинкою. Для того щоб ви знали, як краще наладити стосунки у сім'ї чи у парі. Зараз Оксана Горінова а, в ефірі а, молодіжного порталу проводить а, такий собі онлайн тренінг а, по енергетичним центрам, а, так, так званим чакрам. Сьогодні у нас третій енергетичний центр це а, Маніпура. А, слухайте, що це таке, і як повинен чоловік з жінкою взаємодіяти на рівні чакри Маніпура. Добрый день! Итак, мы продолжаем разговор об энергетических центрах и взаимообмене между мужчиной и женщиной для того, чтобы вы могли гармонизировать свои отношения с вашим партнером. И сегодня мы говорим о третьем центре, это чакра манипура. Это чакра, которая отвечает за деньги, за социум и за достижения. Эта чакра, как вы понимаете, является третьей после чакры наслаждения, и она наполнена у мужчины и... Соответственно, пустая у женщины. Из этого следует, что именно мужская энергия это энергия достижения и зарабатывания денег. Женщина в, на этой чакре должна научиться принимать. Итак, смотрите, самая большая опасность во многих парах и в принципе с тем, с чем мне приходится сталкиваться в своей практике, это то, что женщине очень тяжело просить у мужчины. Очень многие женщины говорят о том, что они не могут попросить у своего мужчины денег. Они не могут попросить у своего мужчины мужчины заработать там больше, да, либо направить его на то, чтобы увеличить уровень. И я хочу обратить ваше внимание еще раз на то, что многие мужчины не зарабатывают деньги ну, недостаточно, да, много, либо у них нет цели на достижение, потому что манипура это как раз чакра, которая несет за собой действие, четкий вектор, который несет силу действия. И вот если у мужчины она не работает, то она не работает именно потому, что эти функции на себя может взять женщина. А женщине как раз на этом уровне нужно научиться просить и направлять своего мужчину для того, чтобы стимулировать его достигать какие-то социальные вещи. Для мужчины же важно на этом уровне когда он достигает социального уровня денег, благодарить свою женщину, потому что после того, как он получил энергию сексуальную для достижения, он, ему обязательно нужно благодарить свою женщину за это, потому что тогда именно гармония замыкается, и женщина опять уходит в состояние счастья, и она может дарить потенциал мужчине, чтобы он зарабатывал и достигал еще большего. Очень часто бывает ситуация, когда мужчина не умеет благодарить свою женщину за э, то наслаждение, за тот вклад, который она влаживает в него, и он э, становится жадным для нее и не дает ей, например, полностью деньги, хочет забрать себе, либо э, переписывает все на свое имя, не дает ей какие-то, вот, да. Благо. Самое интересное, что это является разрушением именно для мужчины, потому что он перекрывает, соответственно, сначала женщина становится несчастной, у нее становится состояние нищего человека, и она эту энергию дает уже своему мужчине, и постепенно у него перекрывается энергетический поток, а соответственно все достижения и все социальные заслуги его через какое-то время могут просто рухнуть. Также очень часто женщина начинает на этом уровне реализовывать себя именно на мужской энергии, она начинает сама достигать социальных результатов, то есть она начинает зарабатывать больше, чем ее мужчина, она начинает проявлять инициативу, и, соответственно, ее мужчина становится пассивным. И что характерно, практически все мужчины после этого, ну, то есть они становятся несчастным, и вот как говорит Полиенко, когда женщина начинает зарабатывать больше и начинает дарить какие-то, ну, то есть она обеспечивает своего мужа, она его разрушает на тонком плане. Из-за этого она получает определенные вещи уже в социальном уровне, то есть либо мужчина потом уходит от нее, более молодой, которая его стимулирует на эти достижения, либо мужчина просто начинает ее бить, унижать, он начинает уходить в алкоголь. Потому что ему он не реализуется как мужчина, и как раз вот надо понимать, что именно женщина в этом случае виновата в том, что так происходит. Поэтому обязательно на этом уровне я вам желаю, чтобы женщина научилась принимать, просить своего мужчину направлять, а мужчины были благодарны своим женщинам за все, что они для них делают, и благодарить своими достижениями, деньгами и дарить им подарки. До следующей встречи.